В общем, братан, хочу подарить этот мотик Егору. Да? Да. Что, серьезно? Ничего себе. Сейчас, короче, хочу на нем чуть покататься вместе с Егором. Потому что Егор постоянно говорил, захекался, пока закручивал колесо. Егор постоянно говорит, хочу мотоцикл, хочу мотоцикл. Не, ну Типа, это круто, вдвоем мы можем по карьерам гонять. Так, друзья, всем привет, меня зовут Дима Ястреб. Сегодня у нас видос начинается с необычного места. Смотрите, я на берегу реки выехал на рыбалку с другом. И, короче, он там ловит рыбу, а я чуть дальше. Ходим с удочками над речкой и ищем места, где ловят. В общем, смотрите, какого карасика поймал. Но это не карасик, это судак. Вот еще моя нога. Вот такой вот размер решили сегодня. Ну и вообще, видите, я стараюсь жить разнообразной жизнью. Там, на мотоцикле выезжать, на машине, иногда куда-то путешествовать, кататься там и в скейт-парк выезжать, и в стритуху, и на дёрт, и с друзьями часто видеться, и там и в бассейн хожу. В общем, стараюсь жить разнообразной жизнью. Ну и одно из хобби новых моих — это иногда выезжать на рыбалку. Ну, там, раз в 2 месяца, скажем так. И сегодня вот такой вот день. Не знаю, чем буду заниматься позже, но сегодня встал в 6 утра, поспал буквально 2 часа, выехал на рыбалочку, и так кайфово, ребятки. Просто тишина, ты, удочка, природа, классный свежий воздух. Кайф. Пишите в комментариях, какими вы еще хобби увлекаетесь, кроме там самоката, BMX и так далее. Пишите, что любите делать, как любите проводить время. Может быть, одно из хобби мне понравится, и тоже займусь еще чем-нибудь интересным. Тут Кристинка с камелей. В общем, как вы помните, недавно мы с Егором хотели выехать на мотоцикле, поменять на нем резину, поставить такую кроссовую резину шипованную, давайте я вам ближе покажу, и поехать покатосить. Но из-за чувака, который бортировал колесо, в общем, он пробил его. Потом я поехал, чтобы мне его сделали. Выходит, короче, владелец этого шиномонтажа и говорит, он уже уволен, он постоянно бочинит, постоянно что-то не так делает. И говорит, он тебе испортил камеру. В итоге пришлось ехать, покупать новую камеру. Она у меня здесь в багажнике лежит, сейчас я вам тоже ее покажу. Егор, кстати, поехал, купил, за что ему большое спасибо. Вот эта камера. И сейчас, короче, я хочу отвезти вот это колесо, чтобы все-таки мне его сделали. И возможно, но это не точно, потому что уже начинает темнеть. Может быть, даже сегодня выйдем, покатаемся на этом мотоцикле. Хотим, да, и, кстати, читал ваши комментарии. Вы писали, что лучше делать мотоцикл. Там на самом деле очень много писали и под станд, и под бездорожье. Но, как по мне, больше все-таки комментариев, что делайте мотоцикл для бездорожья. В общем, хотим его сделать, поехать, попытаться на какие-то пару гор вскарабкаться. Возможно, упустим его, возможно... Ну, короче, хотим поехать, протестировать мотоцикл, как он будет на горы вообще выезжать. Но для этого нужно сделать заднее колесо. Сейчас еду, отвожу, надеюсь, мне ставят камеру, потом вернусь. Пока тут натяну, все сделаю. Из-за того, что человек испортил камеру, все у нас на несколько дней затянулось. Но ничего страшного, это трудности, они бывают, мы их преодолеваем. Так, друзья, все, мотик сделал. И, короче, решил в этом видео сказать. В общем, братан, хочу подарить этот мотик Егору. Да? Да. Что, серьезно? Ничего себе. Сейчас, короче, хочу на нем чуть покататься вместе с Егором. Потому что Егор постоянно говорил, захекался, пока закручивал колесо. Егор постоянно говорит, хочу мотоцикл, хочу мотоцикл. Не, ну Типа, это круто, вдвоем мы можем по карьерам гонять. Хочу вот сейчас покататься, а потом помыть его, все дела сделать. И Егору сделать такой сюрприз, ну и потом подобрать себе какой-то мотоцикл тоже. Да, будет очень круто. Чтобы мы вдвоем, а потом, может, ты, братан, еще заведешь что-то. Да, может. По карьерам у нас. И весь пыльный. Я думаю, на следующей неделе подарю. Сейчас, короче, ну, поколесим чуть-чуть на мотике на этом. Надо Потом вручить. фото. А, так ты никому не говори пока. Не это, чтоб не спалиться. Но мне кажется, он очень доволен будет. И я сколько подарков делаю всяким чувакам, а своим близким друзьям, короче, мало. Поэтому я думаю, да, мотик уйдет Егору. Доволен. Вот, и найдем что-нибудь себе. Что? Малого сможет научить. Да, и малого сможет научить, и просто выезжать, проехаться, и мы можем. Так, братва, ладно, оставляю мотоцикл здесь. Короче, и через пару дней увидимся, выйдем кататься. Потому что сегодня уже реально сейчас темнеет, смысла нет ехать. Поэтому будем надеяться, что погода не испортится. Все у нас получится.
Мозг наконец-то готов, поэтому... Друзья, сейчас в очередной раз убедился, что у меня просто самая лучшая аудитория. Ходим с Кристиной по супермаркету. Тут Камелия у меня на руках спит. Сейчас 11 вечера, мы там покупаем всякую еду. Проходит мимо подписчик, ну, взрослый парень, не знаю, около 20, наверное, лет, 22. Поздоровался, проходит дальше и подходит через минут 5 ко мне с шоколадкой. Покажи, Кристина. С шоколадкой и чеком. Говорит, это Кристине. Это так приятно, если ты смотришь. Спасибо тебе огромное. Да, в общем, ну, как бы подошел, вручает и говорит, да ладно, не надо. Мне обычно неудобно в таких ситуациях. Я говорю, да не надо. Он такой, не, бери. Я уже охраннику сказал, чтобы он как бы вас пропустил, все дела. Но самое интересное, что, Кристина, скажи? Мне нельзя шоколад. Да, она Хотя сейчас же это- кормит Хотя это Камелию. молочный с миндалем, как я обожаю просто. Который бы я сейчас пришла с чаечком. Нет, кофеечком. Вот так. И все. Но так как нельзя, и все, что мне можно, это вот такое печенье, либо Мария, либо Наполеон. Все. Это все, что мне можно сладкое, ну, чем такое. Да. Ну, спасибо большое, очень приятно. Да, но это очень Просто, приятно. ну, это Я как бы не всегда первый ценю. раз, Я но... всегда такое ценю. Это, хотя человек, наверное, я его даже не видела, но это очень приятно. Я не знаю, как так жизнь, судьба складывается, что такие люди встречаются на жизненном пути, которые просто так вот хотят сделать приятно, даже не познакомившись, нет, а вот просто передашь, ну. Ну да. Димка, какой хлеб? Короче, братва, вы у меня любой хлеб бери. Мне Кристина хлеб берет для бутиков. Любой вообще. Вы у меня самый лучший. Спасибо большое. Всегда рад вас встречать. Ну, кто как бы со мной виделся, те знают, что я всегда стараюсь с подписчиками там, сфоткаться, если надо, и так далее. Так что вы у меня лучшая, братва. Все, наказ. Да, пойдем. Камелечка спит. Мы с Кристиной едем от друга, были у друзей в гостях. И, короче, сейчас вы узнаете, и Кристина. Короче, Кристина, хочу завтра подарить Егору мотоцикл. Ух ты. Как тебе план? Круто, я рада. А он ездит, ему нравится? Я просто Да, не да, знаю. братва, вообще, я уже давно хочу это сделать, хочу подарить вот этот вот свой мотоцикл, питбайк. Он немножко в темноте у нас, немножко пыльный, грязный. Хочу подарить Егору. И вообще у меня был план такой, как бы я хотел завтра с Егором выехать, покататься где-нибудь по бездорожью на нем. Как бы, ну, мы там уже, в принципе, с ним предварительно договорились. Но Егор регулярно, периодически, как бы, смотрит мотоциклы, как бы мы с ним начинаем за мотоциклы заводить речь, и он такой, так, блин, надо будет в следующем году тоже завести себе мотоцикл, чтобы мы вместе начали кататься и так далее. А я уже давно хочу ему подарить, просто я хотел вместе выехать покатосить, потом как бы этот мотоцикл привести в нормальное состояние, там, помыть его и так далее. Он сейчас, в принципе, нормально все ездит, на ходу, все хорошо, но я хотел его там помыть, приготовить, привязать какой-то бант и как бы подарить, приготовить все и подарить. Но сейчас сидел у друга, и мне Егор, сейчас я вам даже, чтобы не соврать, мне Егор, короче, отправляет вот, как тебе это самое, питбайк. Уже смотрит объявление на OLX, тоже с питбайками, и я переживаю, чтобы он не психанул, не взял какой-нибудь кредит и так далее, чтобы он, короче, не купил мотоцикл спонтанно, потому что я ему уже собрался этот мотоцикл подарить. Почему я решил это сделать? Во-первых, ну, Егор мой очень близкий друг, и я, как бы, вы давно, кто следит за каналом, те знают, что я кучу BMX-ов подарил, кучу деталей, кучу раз ребятам помогал, там, начиная от того, что дарил лопаты, чтобы копать трамплины, за свои деньги дертые трамплины накапывал и так далее, велики дарил. Но есть, конечно, часть людей, которые мне благодарны, у которых, как бы, жизнь изменилась, и они понимают, что я, как бы, внес сюда свою лепту. Ну, и я в первую очередь это делаю для того, чтобы вот человек этого не ожидает и как бы становится за счет этого счастливым, потому что самые лучшие сюрпризы — это неожиданные какие-то сюрпризы. А есть часть людей, которые неблагодарны, которые говорят, что там через время начинают говорить, да он мне вообще плохой велик подарил, я бы и сам себе купил. И это очень больно, очень неприятно такие вещи слышать, поэтому я так думаю, что нужно чаще делать подарки своим близким людям, либо тем людям, которые уже сделали какое-то добро, которые сделали что-то хорошее. И как бы Егор мне всегда помогает, всегда меня выручает, всегда приходит на помощь. В общем, он хороший друг. Я как бы стараюсь тоже всегда быть хорошим другом. И как бы я считаю, что для Егора это будет офигенный подарок, тем более, что он хочет мотоцикл. И сейчас, не знаю, засну сегодня, не засну ночью.
В общем, завтра с утра приедет мой друг Даня, мы с ним вместе поедем, помоем мотоцикл, может найдем какой-то банк и вместе с вами вручим мотоцикл Егору. Ну и чуть позже, я думаю, для того, чтобы мы вместе с ним смогли выезжать, кататься, найдем какой-то мотоцикл и мне купим, и будем вместе с Егором гонять, тем более, что у нас в городе куча карьеров, куча всяких мест крутых, где можно покататься. Сможем потом с Егором вместе туда гонять. Что скажешь, Стив? Ну, я очень рада. На самом деле, ты вообще очень добрый и крутой человек. Я прям восхищаюсь тобой. И то, что у тебя такое хорошее отношение к друзьям. Я думаю, Егор — это тот человек, который оценит это, будет тебе благодарен, будет очень рад. Ну, это очень круто. Да, и еще, братва, почему я именно завтра решил подарить, потому что он сейчас, я знаю и думаю, многие из вас, напишите, у кого были такие чувства, когда ты чем-то горишь, вот он сейчас горит мотоциклом, он сидит, смотрит эти объявления постоянно в интернете, думает, так, этот могу купить, этот не могу купить и так далее, ну, он хочет именно сейчас мотоцикл, и, возможно, если я подарю ему через неделю его, то, ну, конечно, он будет рад, он будет доволен, но вот сейчас, когда он прям ищет все эмоции, это будет максимально вовремя и максимально классно. Ну, вообще мы с ним договорились, что завтра выезжаем на этом мотоцикле гонять. И почему я хотел подарить после наших покатушек, потому что если вдруг что-то сломается, я хотел как бы отремонтировать за свои деньги, ну и потом привести в порядок мотоцикл и потом ему подарить. Но я думаю, если даже завтра выедем вместе с ним кататься уже на его мотоцикле, если что-то сломается, то будем вместе с ним это и чинить. В общем, братва, завтра важный день, едем дарить. А, наверное, не едем, наверное, мы позовем его сюда. Мотоцикл моему другу. Все, увидимся завтра.